Сегодня я расскажу, как вывести чехарауду. Она выводится 1 день и 16 часов. В улучшенном 1 день и 12 часов. У меня он улучшенный, у меня был 1 день и 12 часов. Сейчас, конечно, время прошло. Ну вот, вы сами уже знаете его комбинацию. Конгушка плюс словотек. Ну и все, всем пока.